Не состоится. Я вас прошу, не раскисать, в первую очередь, это не ваша вина. Мы готовимся на Ничего ну, еще не потеряно, все еще впереди. Все же... Поймите, вот, ну, вот, вот у меня бумаги. Я просил вот наши звернения до Ингульца, до Федерации футбола. Мы везде получили отказ. Если бы нас предупредили об этом раньше, все можно было сделать. То, что мы и делали, мы же уже это делали. Мы вчера пригласили Ингулец, дали им предыгровую тренировку на Дворце Пенера, где тренируется команда. Они говорят, тут ходить страшно, не то, что тренироваться. Вот так тренируется сейчас в таких условиях. Команда футбольная клуб поделит. Вы знаете, всегда мы, как, как, как тренер, я комментирую игру после игры, то, что происходило на футбольном. И то, что сейчас произошло в Тимнинском. Мы готовились, мы приехали за день игры. Готовились целенаправленно, разбирали соперника. И хорошая команда молодая. Прекрасный болельщик, который заполняет стадион всегда ну, много. Потом возродили футбол, и мы настраивались на хорошую игру. Ну, вчера не предоставили у нас первое, это сразу же, должны предоставить будет, э, предигровую тренировку нас не пустили сюда, и сейчас мы, мы приехали, увидели вашу команду, на стадион не пустили, игра не состоялась. Это, это, для футбола это очень плохо, потому что мы как тренера, эта игра эта не состоялась, но нам дальше надо готовить. Есть руководство, есть президенты клубов, которые деньги вкладывают, которые хотят видеть свою команду вверху, чего-то добиваться, строить планы и взять. Футбол это всегда праздник, а получается, что ну, по какой причине лишается все этого праздника.